Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Сына Твоего, Христа Бога.
праведников сонмы, непрестанно славят Тя, Царицу Богородицу, ходатайцу о многогрешнем роде христианском, погрязшем в беззаконии и пребывающем во гресех, ибо во утешение и спасение даруешь ему милость свою через многоименуемые чудотворные иконы Твоя, их же, яко звезды небесные по всей земли нашей зрим, к единому же из сих образов неупиваемая чаша именуемому, припадающая из глубины сердца, взываем Ти. Радуйся, небесу, благо Боже, спаси. Святая Владычица, скорби сердечные, муки душевные, искреннее покаяние людей, одержимых губительным пороком пьянства, благоволила еси явить и богоспасаемому граду Серпухову милость свою явлением причудного образа своего, неупиваемая чаша, да все к нему припадающие с верою и сокрушенным сердцем, получив исцеление от тяжкого недуга своего, из глубины души вопиют Богу «Аллилуйя». Преподобного Варлаама и повеление его в путь шествовать и в богоспасаемый град Серпухов, человек некий, страстью пьянства одержимый, обретя там в монастыре икону Твою святую, неупиваемая чаша именуемую, мы же, видяще таковое нас грешных попечение, благоговением вопием Ти. Радуйся, чрез благочестивых людей, славу чудес Твоих грешным открывающая. Радуйся, пути водительницы прозорливая, путь спасения им показующая. Всем благая, но
и благодать Владычицы, укрепляше некоего человека, страждущего недугом пьянства, егда он, нозе расслабленный имуще, иде во град Серпухов, повеление Богоматери через преподобного Варлама реченное исполняя, пришедше во град сей, обрети икону пречистая Богоматери, абе исцеле от недуга своего душевного и телесного, и из глубины души благодарственно возва Богу. Аллилуйя! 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 Имуще источник неоскудеваемый, неупиваемую чашу небесных дарований, не токмо люди града Серпухова, но и все православные христиане, иных градов и веси, притекающие к твоему причудному образу, неупиваемая чаша именуемому, и пред сим получив исцеление, припадающее благодарными устами вопиют ти. Радуйся, купи, ближайся, скорби наша подружба. Твою икону, от нее же все притекающие обретают утешение и радость духовную, и вопиют ти со слезами. Радуйся, Агнице Божия, Агнце землющего грехи мира.
мира, юже мы зряще с верою сердечную молящейся Тебе, Богородица, глаголем, исцели пьянством и иною болезнью душевную и телесную страждущих, верных же научи воспевать и хвалу Богу, аллилуйя. Преславные и знамения причудные, бываемые не токмо от иконы Твоей Богоматери в ограде серпухове явленные, но и от подобию сей иконы списанных, припадающие к ним, смиренно вопием Ти. Радуйся, скоро признательная помощница, усердно к Тебе притекающих. Радуйся, благосердная услышательница молений наших. Радуйся, красепуха, благословением Твоим осени. Избави всех нас от винного пристрастия и от падения греховного. Научи нас воздержанию, подвязая в
воспевайте Богу Аллилуйя. Светлости божественные славы, Дева Боготроковице, на младенца привечного Бога Господа нашего и Иисуса Христа зряще, и же в сосуде, аки в неупиваемой чаше предстоит, яко же тебя видим изображенную на иконе Твоей неупиваемая чаша, таинственно пронареченней, от нея же избавление от пьянственной страсти, притекающим с верою даруеши, сего ради со слезами приносим тебе гласы немолчные сице. Радуйся, яко о тебе радуется, и то же сбудет, а не свисто Боги человече сиром. Радуйся, яко твоя слава превосходит похвалы земные и небесные. Радуйся таинственным изображением, в сосуде тайну божественную Евхаристии нам открывающая. Радуйся рожденному тобою, Отца, всегда я дома мой, и никогда же издеваемого нам дивному образующая. Радуйся чаши жизни, жизни нас приводящая. Радуйся источником нетления и радости, жаждущая души напояющая. Радуйся неисчерпною благостью, не оставляющая самых презренных и человек некий, возблагодарите тебя, владычице, за исцеление от недуга пьянства, украси твою причудную икону Богоматери, в ограде серпухове пребывающую, и из глубины сердца, воспевая Богу, Аллилуйя. От иконы Твоей святые, страждущий бо недугом пьянства, некий раб Божий Стефан, прибегая к Твоему матернему предстательству, от тяжкого недуга своего избавися, и благодарящая Тя благолепными дары икону Твою украси, и припадающая к ней со слезами возопи тебе тако. Радуйся, живоносный источниче исцеления, радуйся,
божественных дарований. Радуйся и бойся, лени признать Божия. Радуйся, молиться, наша страсть и подобляющая. Радуйся под тяжестью века и аста падающих. Как и икона Твоя святая, неупиваемая чаша, божественных исцелений источает чудо. Мы же, веруя слову Твоему, Владычице, реченному к первописанней Твоей иконе, благодать родшегося от меня и моя, сей иконою да будет, веруем, якой сия икона Твоя благодать Твою источает, тем же благоговейно поклоняющийся, лобызаемью, вопиюще Богу, аллилуйя. Страждущие недугом пьянства на Тя, Владычице, возлагают. Преклонися к немощам и страстям нашим, кто бы нас грешных изведет из рова погибели нищеты духовные и телесные, аще не Ты, Владычице, всего ради преклонше колено пред Твоим пречистым образом. Вопием Ти тако. Радуйся, моление грешников, не отвергающая. Радуйся, призывающим Тя, свою небесную помощь не спасающая. Радуйся, глубину милосердия, удивися делу Твоего милосердия,
Господи, яко даровал еси грешному роду человеческому твердую заступницу и помощницу, к нашим немощам преклоняющуюся и от горького недуга пьянства освобождающую, верное же научающую, пейте Богу, аллилуйя. Недоумеют восхвалить и по достоянию славны, владычице, иконы Твои явления, ниже мы, грешнее от скверных устен наших, возможем принести достойное похваление заступнице нашей, обаче нещетные чудеса иконы Твои являемые видевше. Душею и сердцем радуяся, Тебе глаголем. Радуйся, Отсвященного лика Твоего, чудесно и сочарющая. Радуйся от беды, скорби, скоро избавляй. Хотя многие, страждущие недугом пьянства, чудную икону Твою, Богомати, дарвалеси, да все одержими сею страсти, к чудотворному образу Твоему притекают, и, получив исцеление, во умилении взывают Богу, аллилуйя. Богоматери, людям страждущим недугом пьянства и всем усердно к Тебе притекающим, и икону Твою святую благоговейно чтущим, ибо сию дарова нам благих податель Господь в помощи врачество от губительной страсти и сим внушает нам пети Тебе. Радуйся, отчаянных надеждой и печали наших утоления. Радуйся, болезни душевных и телесных исцеления. Радуйся, нашу скверну чистотою Твоею очищая.
наши смиренны от полноты любви и усердия Тебе приносимые, не презри чистое и не отврати от отчаявшихся и страждущих недугом пьянства лика своего, но помоги нам очиститься от всякие скверны греховные, да возможем достойно и праведно петь и Богу Аллилуйя. Святопреемную свящу зрим Тя, Пресвятая Дева, ибо образ Твой святый лучами благодати Твоей мглу греховную прогоняет и на светлую стезю добродетелей наставляет, с верою зовущих Ти таковая. Радуйся заступлением Твоим от суеты мира сего, благовестного нас избавляющая. Радуйся прирождения страсти плоских отражать и нам помогающая. Радуйся мы с благу в сердце наше полагать. Нашу просвещающая. Радуйся от мучительного недуга пьянства страждущих избавляющая. Радуйся к искреннему покаянию и вразумлению призывающая. Радуйся души всех посломленных, умягчающая. Радуйся на помощь тебя призывающих, и имя Твое славящих спасающая. Радуйся, Владычице, неупиваемая чаша, духовную жажду нашу утоляющая. Благодать Божия, присущая иконе Твоей, неупиваемая чаша, именуемой, влечет к ней, Владычице, всех скорбящих, обездоленных, вдовы старец, и наипаче же всех, страждущих недугом пьянства, и нечетный отходит пречистая, от неупиваемой чаши Твоих божественных дарований, но неоскудно получает цельбы от чудотворного образа Твоего, всеблагая, благодарственно поют Богу Аллилуйя. Твоя чудеса и верию милость, явленные людям, одержимым страстью и пьянства, молим Тебя, Владычице, спаси и помилуй, и настави нас на стезю праву, и не остави нас, покрова Твоего ищущих и зовущих Ти. Радуйся к воздержанию от греха, пьянства всех подвизывающая. Радуйся от пристрастия к вину, росою милости Твоей освобождающая. Радуйся страждущим от тяжкого греха,
Сладчайшего Господа нашего и Иисуса Христа, нынешнее наше услыши моление, избави нас от всех недугов душевных и телесных, наипаче же освободи страждущих недугом пьянства рабов Твоих, притекающих к Тебе, да не возле погибнут, но да спасенные Тобою, присново пьют Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сладчайшего Господа нашего и Иисуса Христа, нынешнее наше услыши моление, избави нас от всех недугов душевных и телесных, наипаче же освободи страждущих недугом пьянства рабов Твоих, всех притекающих к Тебе, да не возле погибнут, но да спасенные Тобою, присново пьют Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сладчайшего Господа нашего и Иисуса Христа, нынешнее наше услыши моление, избави нас от всех недугов душевных и телесных, наипаче же освободи страждущих недугом пьянства рабов Твоих, притекающих к Тебе, да не возле погибнут, но да спасенные Тобою, присново пьют Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Праведников сонмы непрестанно славят Тя, Царицу Богородицу, ходатайцу о многогрешнем роде христианском, погрязшем в беззаконии и пребывающем во гресех, ибо во утешение и спасение даруешь ему милость свою через многоименуемые чудотворные иконы Твоя. Их же, яко звезды небесные по всей земли нашей зрим, к единому же из сих образов неупиваемая чаша именуемому, припадающая из глубины сердца, взываем Ти. Радуйся, небо!
Владычице нашей Богородице и Преснодеве Марии с умилением сердец помолимся. Тяжким недугом пьянства одержимых, и того ради от Матери Своей, от Церкви Христовой, и спасения от падающих исцели. О, милостивая Мати Божия, косни сердец их, и скоро восстави от падений греховных, ко спасительному воздержанию приведи их. Умоли Сына Своего, Христа Бога нашего, да простит нам согрешение наше и не отвратит милости Своей от людей Своих, но да укрепит нас в трезвении целомудрии. Прими, Пресвятая Богородица, молитвы матерей о чадях Своих слезы проливающих, жен о мужах Своих рыдающих, чад сирых и убогих, заблудшими оставленных, и всех нас,
к иконе Твоей припадающих, и да придет сей вопль наш молитвами Твоими ко престолу Всевышнего. Покрый и соблюди нас от лукавого ловления и от всех козней вражих в страшный же час исхода нашего. Помоги пройти непреткновенно воздушное метарство. Молитвами Твоими избави нас вечного осуждения, да покроет нас милость Божия в нескончаемые веки веков. Yeah.
Слава.